So we're now live on Facebook, ladies and gentlemen, brought to you from all over the world. Леди и джентльмены со всех уголков мира. Ну что, мы теперь в лайфе на Facebook. Всем привет. Cool. So there's a time delay between this and Facebook. So if you're watching Facebook, girls, you'll find that you're behind the world. Если вы обнаружили, что вы сейчас смотрите Facebook, это значит, что вы behind the world, за стеной. Behind the world. You there's a 2-second delay. So yeah. Задержка есть двухсекундная такая. Yeah, it looks like Tanya is watching Facebook to see if we're live. А Таня сейчас проверяет Facebook, смотрит, посмотреть, чтобы... Да, я смотрю, чтобы всем отправить ссылочку. She's sending link to everybody. Okay, cool. Yeah. So, yeah, if anybody wants to join in, they come onto the Zoom. So, yeah. So, how are we? Ну что, как наши дела, ребят? Анастасия, you look happy. We are great. We are happier with everything. Always happy. Yeah. Always happy. Мы счастливее каждым днем, Настя говорит. Мы всегда счастливы. Yeah, sometimes I'm not so happy. Then I go outside and play in the garden. And then I'm happy again. So... Yeah. Я, говорит, иногда не очень счастлив бывает, но как только я снова выхожу в свой сад, я снова становлюсь полностью счастливым. So just... А есть ли какие-то причины для того, чтобы не быть счастливым? Are there any reasons not to be happy? Yeah, there's not many, is there? Not really. Не так уж их и много. I've just discovered a new toy in Zoom, putting... Before you could put a background up, it had to be with a green screen. And now they've updated their technology. I don't need a green screen. And so I've got a photo I took when I was out walking one day. It's kind of nice. Puts me in a happy place. Новую игрушку осваивает там для зума, то есть можно в нем сделать. Ну вот как сейчас многие, да, выходят в зум, и там вот сзади демонстрируется что-то, как экран такой. Вот это можно сделать. So, да, я так видела, было интересно. Yeah, we saw it and it looks really interesting. It was a really foggy day and it was cold and everything was there. We were walking again and it was just like, oh, I'd take a photo of that. И он сам эту фотографию делал. Был, говорит, очень холодный день, и я вот гулял и увидел вот это вот все. Я такой, можно сделать такую фотографию. So. Talking about happiness. How do you create happiness? Ну, если мы будем говорить о счастье, да? Как его создавать? For me, it's just like to be it or not to be it. It's just a choice. Yeah. Or you are happiness, or I don't know, maybe it's not your reality at all. No. Как бы для меня разговор только о том, что, да, это либо ты счастлив, либо ты несчастлив, это просто выбор. То есть это, ну, как бы, либо ты вот в своей этой реальности счастье живешь, ну, и либо, ну, наверное, это не твоя реальность просто. Ну, а как вот людям, которые вне этой реальности счастья, да, которые в своих там каких-то страхах, программах, ожиданиях, зависимостях, как им стать более счастливее? Как им перепрыгнуть в нашу реальность, где мы такие все радостные проснулись? How people can join this reality of happiness, because it's our reality. They can jump into it, create it for themselves. How to do it? They have to choose it. They have to actually choose to let go and all the reality around them and choose to be something different. And you have to choose that every day, every night, all the time. И им просто нужно выбрать, выпрыгнуть из вот этой вот такой вот реальности, да, и нужно это выбирать каждый день, каждое утро, постоянно. And, you know, I watch you three, and I see how you actually choose to be joyful, no matter what. И я, говорит, наблюдаю за вами троими, девочки, и я вижу, как вы выбираете все время быть наполненными радостью, вне зависимости от ситуации. And it's such an invitation to be more, even for me. To be more. И это такое большое приглашение быть большим, даже для меня быть большим.
So I guess the starting place would be to look at the 10 people you spend the most time with in your normal day, not at the moment, but in a normal day, and then decide, do you really want that or do you want more? И, наверное, первый шаг такой может быть. Посмотрите на то, как, как бы вы функционируете среди своих близких людей, да? И не про то, что сейчас происходит, потому что это такая экстренная ситуация, но вообще в жизни. И посмотрите на то, что вас все устраивает или вы хотите большего. You know, so even in your flat, if you're by yourself, you know, we have Zoom, we have the cell phones, we have, there's no lack of ways to communicate with people. To find joy for people to talk to. И даже вот в такой ситуации, да, вы заперты в своей квартире, ну окей, у вас есть телефон, у вас есть компьютер, у вас есть еще какие-то девайсы, которые вам помогают связываться с людьми, вы можете коммуницировать вот с такими радостными и счастливыми людьми. I've got some people that they're from all over the world now, and they're sending me crazy jokes or crazy videos, and it's just like, you know, it's to share the laughter, to share the joy. And it's like they have a laugh, so they send it to me, and then I share it on too. So it's really cool. И у меня есть очень много людей по всему миру, с которыми я знаком, и они присылают все время какие-то, они делятся всякими очень смешными видео, какими-то шутками, и это просто для того, чтобы, да, разделить вот этот вот смех, вот эту легкость со всеми, и они присылают это все мне, и я потом тоже, я смеюсь над этим, я отсылаю это кому-то еще, вот так это происходит. And it's really cool, and when I got sent one today, and I'm still laughing about it, there's a husband and wife, or a male and a female, they're in bed, and they're sitting there, and the man turns to the girl and says, come on, tell me something that makes me happy and sad at the same time. И я, говорит, ну про шутку про какую-то рассказывает, видяшка это, видимо, мужчина и женщина, может быть, там муж и жена, они, и мужчина говорит, так, ну давай-ка расскажи мне что-нибудь, что меня сделает одновременно счастливым и очень печальным. And the girl goes, what? This is... Жена, наоборот, спросила, а он говорит, что? And he says, tell me something that will make me happy and sad at the same time. Он говорит, ну сделай что, скажи мне что-то, что меня сделает одновременно и счастливым, и счастливой, и печальной. She goes, okay, your penis is bigger than all your friends. Нет, это все-таки она была. Она говорит, ну хорошо, твой пенис больше, чем у всех твоих друзей. And he goes, Ну вот такая была реакция. And it's just like, oh, I had to share that, you know, but it's like when we're willing to just create fun and joy, this is how we do it, you know. We can look the funny side of all the dark side of things. You know, there's always that silver lining in a dark stormy cloud, you know. It's what are you willing to be? It's so cool. И это вот и про то, что мы выбираем, то есть мы создаем это сами, да, каждый день. Это то про то, что вы, чем вы готовы быть, что вы готовы получать. So, yeah, what else can we do? I mean, my children got together in New Zealand, and to keep the social distancing, they stood at each end of the driveway, and the grandchildren had their musical instruments set, and they had a music concert there in their driveway. Playing the violins and the cellos and whatever else. It was fun. И мои, говорит, дети, они сейчас там все соблюдают самоизоляцию. I didn't get about your grandchildren. They play their musical instruments, violin and cello. So they are still in their house, but yeah, they are doing some stuff. Yeah. Ну, как бы дети, они такие все запаренные этой самоизоляцией, да, а внуки, они там играют на виолончели, чем-то занимаются, то есть вообще вот все нормально у людей. Gabby's oldest son, him and his friends get together on Zoom, and they have a party. И старший сын Габи, например, они через Zoom собираются с друзьями, и у них вечеринка. So Max drinks a lot of beer, talking to his friends and smoking, while talking to all his friends who are also drinking. So they're having a party online.
То есть у них такая онлайн-вечеринка, да, то есть они там пивко потягивают, курят сигаретки, болтают, общаются, все нормально у них. And they're busy laughing till 3 o'clock in the morning. So, you know, this we're not really trapped, are we? И у них вот такая веселуха продолжается там до 3 часов, до 4 часов утра, да, и нормально. То есть на самом деле там мы заперты или как? Trapped. And all of that is just a state of mind. И вот эти все ловушки — это просто состояние ума. You could always borrow a dog and take a walk. Borrow? Yeah, borrow. Somebody. Back at the end of the walk. Вы можете кого-нибудь одолжить собачку на это время. Yeah. So at the moment I get 2 hours of walking a day, walking with Morgan. So. И, допустим, я там по два часа в день сейчас гуляю со своей собакой. И у нас вот Дима пишет, что рад всех видеть, и все такие классные, светящиеся. Дима, мы тоже рады тебя видеть. Dima says on the chat that I'm glad to see you guys and you are shining and it's beautiful. Cool. Hi, Dima. I'm glad he's listening in. Which one? There's many Dimas. И говорит, Дима, я тоже тебя очень рад слышать, и рад, что ты здесь. И такой говорит, а какой Дима-то? Который Дима? Дим тут много, может быть, с камерой. Yeah, the one with camera, I guess. Да? Это Дима Фучек? Да. Дима, скинь фотографию свою. Дима, you can send us your photo in the chat. He should have to get a big telephoto lens so he can take photos of people while he's sitting in his apartment. Дим, ты можешь себе на фотоаппарат поставить большой объектив, такой длинный, чтобы прицеливаться, снимать людей, которые там в домах на отдалении находятся и сидят в своих квартирах. Some people might call the police, though. Но некоторые люди, может быть, вызовут полицию в ответ на это. Аккуратно. Повеселимся, вот, и будет с кем повеселиться заодно. Да, ни одного в квартире. Yeah, let's have some fun with it. Yeah. There was a funny post I got sent, and it was a photo, and it's like somebody's looking from their balcony across the street to somebody else's windows, you know, on the other apartments. And there's somebody who's got a massage table hanging half out the window, and they're lying on the massage table, but they're nude sunbathing. But and it's their legs that are out the window. But, Greg, I lost your last phrase. Somebody was lying on the massage table, but out the window. So the table was half out the window, and they had their legs out in the sun. И он говорит, фотка такая была смешная, кто-то снимал, значит, со своего балкона, как через улицу в доме соседнем. Чью-то жопку, короче, снимал. Кто-то лежал на массажном столе, и ноги были высунуты, ну, вместе со столом, половина стола была на балкон выдвинута, и ноги были под солнышком. People have fun, but it's about... What can we do? I mean, you know, the Spanish are putting videos out where they're getting out, they're singing, they've got musical instruments on the balcony, and they have a whole street party, you know? And the police get out there, and they're entertaining people in Italy. What is possible? Это то, что мы на самом деле можем делать, да, мы можем сейчас делать все, что угодно, и, ну, вот как, допустим, полисмены устраивают там на итальянских улицах вечеринки, да, танцуют, развлекают людей. Even just jumping on a Zoom and having a chat with some nice, happy, friendly people. Да, и вы можете впрыгнуть в Zoom и через Zoom пообщаться с какими-то приятными, милыми, замечательными людьми. Например, с нами. Like we are. Да, Игрек, у нас вопрос есть в чате, в русском нашем. Как выйти из ожиданий и привязанности к результату? Да? Сейчас вот у нас все поменялось, и что же делать всем нам, которые уже распланировали свою жизнь на год вперед? So, there is a question in the chat. How not to deal with all these expectations and projections, because
we are all had some plans for maybe a year ahead. Yeah, I know that one. Completely gone. Yeah. So how to deal with it? You just get over it. Let it go. Let go the expectations and the wrongness of it all. And so what else is happening that, you know, what else is possible here? И просто, ну, как бы, идите дальше, идите вперед, и все эти, просто откажитесь от всех этих ожиданий и от этой неправильности, которую вы в это вкладываете, и просто задайтесь вопросом, окей, что здесь еще возможно? What if we let go the significance of ourselves? Что если мы можем отпустить всю свою собственную такую значимость и важность? I mean, I have to confess, I got really grumpy and pissed off. Because, you know, I've had to cancel St. Petersburg, Nantes. Looks like the Evernest Festival in Hungary is being moved to 3 months later and blah, blah, blah. And it's like, you know? И я должен сознаться, я тоже, меня это выбило и выбесило, и я злился по тому поводу, что там и класс в Санкт-Петербурге у нас отменился, и фестиваль в Венгрии, который... Не отменился, а перенесся. Перенесся, сори. И что у нас, у них в Венгрии должен был быть какой-то фестиваль, его передвинули там на 3 месяца позже, то есть он тоже злился по этому поводу. And in the middle of it, I got quite depressed about it. I was like, ah, oh, fuck, why bother, you know? И я действительно, меня это выбило. What did you say? Like a little boy throwing his toys out of the cot, out of the bassinet. Я так злился, да, и ворчал по этому поводу, что, блин, ну что за фигня вообще? Я, говорит, вел себя как маленький мальчик, который выкидывает машинки, игрушки свои из машины движущейся. And, you know, I'm sure I could do classes and Zooms where people pay me and I can earn money that way, but I have this point of view about doing that at this time. I don't want to because I don't want to look like I'm just doing them to make money. I want to do Zooms to just connect with people. И да, конечно, я могу делать зумы, допустим, могу вести свои классы через зумы, да, и, ну, это будет просто для зарабатывания денег. Мне говорят, не надо просто для зарабатывания денег. Зумы я использую для того, чтобы соединяться с людьми, чтобы поддерживать с ними связь. And it's like, yeah, I might have to get over myself and recreate that and start doing some classes online. But it doesn't feel right for me at the moment. But I'm still having fun. And I'm creating more fun. Ну, может быть, да, в какой-то момент там потребуется какая-то с этим действительно перестройка. Может быть, нужно будет создавать и какие-то классы онлайн. Ну, окей. Но сейчас это не ощущается прям очень легко. Но при этом я все еще веселюсь, я создаю веселье и радость. Габи's going to have the most amazing garden because I'm out there every day cleaning something else and cutting more branches and making the place look nice. But it's like, you know, for me that creates joy for me because I'm out there listening to nature, watching the squirrel. You know, we have beautiful land. Габи, она занимается садом, и сейчас она им занимается много, соответственно, она там все подрезает, все улучшает, то есть он прям становится вообще невероятным местом. И я, говорит, я вот от этого получаю радость, я слушаю звуки природы, и это просто невероятная земля здесь. And thank God for Amazon. I can order stuff online to do things. For Amazon? Amazon, yeah, absolutely. I've just... Gabi's son had a computer that stopped, died. And I fixed it. I've repaired it, rebuilt it. And so I bought all the bits I needed. And now I'm using that to do my Zoom. Он говорит, ну и спасибо Богу, что есть Amazon. Я не знаю, что он там... Ну, короче говоря, у Габи сломался компьютер, и он прям совсем практически умер. И... Грег это заказал там какие-то детали и, в общем, починил. Теперь он делает зумы через этот компьютер. Yeah, so it's cool. I have this lovely big screen now. I sit right back. And, yeah, that's good. I can see everybody nice and clear instead of my little laptop. Well, it's not little, it's a big one. But yeah, still, you know, this is cool. And this is creating satisfaction for me. This is where I've been able to do this to let go of my grumpiness.
И теперь вот у меня есть этот большущий экран, классно очень, вместо вот этого маленького моего лэптопа. Ну, он не маленький был, но тем не менее, теперь я всех ваши очень ярко, хорошо вижу на экране. И это, да, то есть я получаю от этого удовлетворение, и вот это меня как раз-таки вывело вот из этого состояния какой-то злости и раздраженности. То есть, Грег, это ты сломал компьютер, да, чтобы повеселиться? So, did you broke her computer to have fun? I think he broke it because he wanted a new one. А, ну, похоже, что нет, это кто-то сломал для того, чтобы получить себе... Gabby's computer. No, it was Max's, Gabby's oldest son, his computer. Ah. And so the family bought him a new big, faster, bigger one, you know. So I got the little old one. Это не Габи был компьютер, это был компьютер ее старшего сына. И вот, видимо, он его сломал для того, чтобы себе новый купить, потому что ему в итоге новый купили. А купить-то негде. Амазон. Амазон, да. So, yeah, it's like, and now I've got a new project, so I'm waiting for the pieces to come from Amazon, and then I can start that one too. So, yeah. Так что у меня есть новый проект, да, я теперь могу какие-то запчасти покупать на Амазоне и что-то вот делать с этим. I'm doing all the things that I put off until I had time. Now I have time, so I should start to do some things. И я многие вещи откладывал, потому что не было времени, а теперь у меня время есть, поэтому я начинаю что-то делать. Yeah, it's about all of us. Because we didn't have time for certain things, and now we have it, and we're not doing it. Yes, I know. We do it. I do it. I don't know about you, but I'm doing it. Я говорю, что очень круто, потому что действительно это всех нас касается, да? У нас у всех, я сколько сейчас получаю обратной связи от людей, что все как бы начинают делать то, на что у них никогда не хватало времени. И Грег такой, типа, ну мы так и не начали, да? Мы так и не начинаем это делать. Я говорю, я не знаю, как ты, но я уже все это делаю. Да, прекрасная возможность увидеть на самом деле, чего мы хотим, да? И если что-то не начинается даже сейчас, то, может быть, и не надо. Tanya says that maybe it's a great opportunity to see actually what we don't desire to do at all. Because if we don't start it these times, it means that maybe you shouldn't do it at all. It's not we didn't want to, not really. It was just something we could complain about. Да, может быть, мы на самом деле этого и не хотим делать, а это просто что-то у нас такое, ну, на что мы типа можем пожаловаться, да, все свалить. Оправдание такое. Я вот хочу прочитать вопрос еще из чата нашего. Как точно знать, что то, что мы решили сделать, действительно осуществится, и ничто не помешает реализации этого? Особенно с учетом, что все меняется. Очень интересно. There is a question. Это в Телеграме, да? Да-да-да. In Russian chat on Telegram. Yeah. So how to do it exactly, that the things that you desire, that you start these things and they will make some results. You will have some result with it. And nothing will be able to stop it. You have to choose it. It's as simple as that. Вам нужно это выбрать. Это вот настолько просто. You have to actually want it, you actually have to choose it, and you have to say, right, this is what I'm desiring, or not. И вы это просто, да, выбираете, вы просто смотрите на это, и это то, действительно то, что я желаю, или нет. How many teachers are there around the world, and even in past history, that have said, happiness is a choice? И сколько учений в этом мире есть, да, и на самом деле вот в очень многих об этом говорится, что счастье — это выбор. Procrastination is a choice. И прокрастинация — это тоже выбор. I watched two people choose to be grumpy and angry for a week. И я наблюдал тут пару людей, которые выбрали быть такими злыми и раздраженными целую неделю.
they just chose it, and then what they were communicating via computer and being grumpy about it. И они выбрали это действительно, и потом они тут разбирались с компьютером, им надо было выбрать компьютер, и они его вот так вот выбирали. And they did this deliberately. And so, what the fuck? Enjoy your day. Bye. Can you repeat it? I'm watching them choose this deliberately, and they even admit it. Yes, it's deliberate. I don't get you at all. They deliberately chose to be grumpy and angry with everybody. Deliberately. What does it mean? By choice. I don't know the word. Deliberate is to be by choice. You know, to step forward, to choose it. They chose to be grumpy. They said, what the fuck? Why? И, то есть, я прям видел, что это был их действительно осознанный выбор, как бы они его сделали, да, быть вот такими вот какими-то раздраженными и озлобленными. И я сказал, почему, для чего такой выбор делать? I know people that choose to be sad, and because they use that to manipulate people. But, I mean, I'm told I use kindness to manipulate people too, but hey, at least everyone enjoys it. И он говорит, я знаю людей, которые выбирают быть печальными, потому что это позволяет им манипулировать людьми, да. Но как бы вот я выбираю быть добрым, и это создает радость для меня. So yeah, it's a choice. Это выбор. Тут главное вообще, наверное, не осуждать себя за любой выбор, там, злиться, печалиться, грустить или радоваться. For me, it's like the main thing is not judge yourself. It doesn't matter what emotion maybe or feeling are you in at the moment. Yeah. Are you happy or you are sad or doesn't matter. You watch children playing. Видели, да, как играют дети? Они счастливые, счастливые, радостные, радостные, потом они вдруг злятся. Потом они, хоп, снова переключаются, снова счастливы, все у них хорошо. Okay, it's over. Done. I'm finished being angry. I'm happy again now. Да, то есть все, я закончил. Вот все, я закончил здесь быть злым, и ха-ха-ха, я снова счастливый. Вот, я сегодня тоже в 6 утра от Юли уезжала и поняла, что что-то меня не радует так рано вставать утром, и я решила позлиться на всех. Таня left my apartment in the morning at 6 a.m. Oh. And she says that I was thinking that no, it's not joyful for me at all to wake up at in such early in the morning, and yeah, it doesn't work for me. No. Ну, я решила позлиться тоже. And I decided to be grumpy a little bit for some time. А я вот думаю, Татьяна там спросила этот вопрос, да, задала вопрос. Она же не имела в виду, что она осознанно съезжает с него. Вот мы здесь говорим, когда человек осознанно выбрал позлиться. Но часто же люди это делают неосознанно. Они просто там куда-то унеслись в своих мыслях, впали, выпали. Это такой процесс живой. То есть как им продолжать выбирать то, что они изначально выбрали? Вот эти микровыборы неосознанные, их тысячи. If people choosing something unconsciously, yeah, so what Tanya was talking about, it's, yeah, she saw that it was her choice. And lots of times people choosing something unconsciously. Yeah. So how to deal with it? How can they make this step out of it? I guess the biggest thing is to start recognizing that it's a pattern. И, наверное, я бы сказал, что лучший вариант это начать осознавать, признавать, что это паттерн. And when they are grumpy, stop themselves and ask themselves, so what is that? What is behind that? И когда они злятся и раздражаются, просто остановиться в этом моменте и задать себе вопрос, а что это? Это что за этим на самом деле стоит? I mean, I'm lucky. I've got people in the house and say, you're okay? Why? Well, you're grumpy. No, I'm not. I'm happy.
But then tell your face that should be happy. Yeah, because I'm walking around. Ну, то есть мне там люди говорят, ты злишься, и я говорю, нет, со мной все в порядке, я счастлив, ну как бы, у тебя дом в таком месте находится, вообще там все, типа, плохо, ты вообще должен злиться, нет, со мной все в порядке. So, yeah, and it's like, and sometimes we actually need a friend, we can message and go, so, ask me a question. И иногда нам действительно нужен друг, да, которому мы можем написать и сказать, задай мне, пожалуйста, вопрос. And for me, the best question to ask back, how are you? У меня лучший вопрос, который можно задать, это как ты? Как дела? Because then you gotta stop and go, how am I? Потому что в эту секунду человек останавливается такой, а как я? So, кто я? Who am I? Yeah, who are you? Who? Yeah, what, I tell you a little story. When I was after my third stroke, I was at a place for rehabilitation. И я вам расскажу маленькую историю. После третьего моего удара я был в реабилитационном центре. And there was a physiotherapist there that was working with me. И там был физиотерапевт, который со мной работал. And she noticed that whenever she asked me how I was, I was unthinking, but it's got good, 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 good. Yeah, can you repeat this? She would ask me, how are you? And I would just, without thinking, automatic mode, good, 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 I'm good. И каждый раз, когда она мне задавала вопрос, как твои дела, я, говорит, входил в какой-то автоматизм, и я просто на автомате отвечал, нормально, нормально, нормально. Because all my life, I had learned to override how I was feeling, because it wasn't safe. You know, I had to just keep going. И просто всю мою жизнь я учился вот этому, да, то есть мне нужно было отвечать, что все нормально для того, чтобы я мог продолжать движение. And so we had this, there was like a gymnasium where you could go in and you could just do simple exercises to get my left hand back and my right hand back and just move, yeah? И у нас был зал, в котором мы занимались, да, и там, ну, какие-то простые упражнения мы делали для того, чтобы восстановить подвижность, там, левой руки, правой руки, вот. В общем, делали такие штуки. And I would wheel in there in my wheelchair. И я катался в своем кресле. All happy smiles. And she would go, how are you, Greg? И я с счастливой улыбкой на лице катался, и вот это вот физиотерапевт спросила, ты как твои дела? And I go, oh, good, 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 yeah, good, good, good. И я вот так отвечал, хорошо, хорошо, хорошо. And she go lie down on that mat over there for half an hour, and then you can play. И она мне говорила, так вот ты сейчас вот туда вот идешь, там ложишься, отдыхаешь, и через полчасика возвращаешься, и тогда можно поиграть. I would go lie down, I'd like a lot, I'd be sound asleep for half an hour. И я ложился, и я просто в секунду вырубался, и полчаса я спал. Then she would let me go and play. And и затем then, они меня пускали поиграть. Yeah. And then after a while she'd be watching me and she'd come and say, how are you? И потом какое-то время спустя, да, то есть она наблюдала все время за мной, потом подходила и опять спрашивала, как дела? And I'd go, good, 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 good. И я опять отвечал, хорошо, хорошо, хорошо. Good, okay, go lie down for half an hour and then you go back to your room. И затем она говорила, так, иди ложись на полчасика, а потом вернешься в свою комнату. So I'd go lie down, and as soon as my head hits the mat, I'd like a light, I'd be sound asleep. Once again? But as soon as I'd go lie down, and as soon as my head lay down on the mat, mm-hmm. I'd just go to sleep straight away, instant. И я лег, и у меня всегда было так, что как только моя голова касалась кушетки, я тут же выключался. You see, I had my third stroke while she was doing an assessment on me. The third stroke I had before, the reason why I was still at the rehab unit, was this lady was doing an assessment on me when I had my third stroke. И, в общем, вот эта вот женщина, она мне ассистировала все время, как после третьего моего удара. And she decided that wasn't happening again. I don't get you. And she decided that there was no way I was going to have stroke number 4 in her gymnasium.
И она решила, что никогда такого не случится, чтобы у меня вдруг произошел еще один удар, да, четвертый удар, чтобы я получил, пока я у нее как бы на, ну вот, у нее на, как это, на, ну, в общем, на реабилитации у нее, под ее крылом. Да, под ее присмотром, точно. Now, it took me 2 weeks to realize what she was doing. И у меня заняло 2 недели, чтобы осознать, что она делала. She was trying to get me to stop and feel how I was. И она пыталась остановить меня в моменте, чтобы я начал чувствовать, как я вообще, как мои дела. To stop and look at me. Чтобы я остановился и посмотрел на себя. So once I realized that, what would happen, she said, how are you, Greg? And I go, oh, I'm good, just I'm feeling happy. И в следующий раз, когда я это осознала, в следующий раз она меня спросила, как ты, Грег? Я сказала, о, я хорошо, я чувствую себя счастливым. She was saying, okay, you can play for half an hour, but then you need to go and have a lie down. Она сказала, хорошо, тогда ты можешь полчасика поиграть, а потом тебе нужно будет пойти и прилечь. То есть мы часто так и идем куда-то, к чему-то стремимся, что даже не замечаем вообще, какие мы, ну, то есть что с нами происходит на самом деле и что требуется в данный момент. It's so often in our lives that we are doing... Это не звучало как вопрос? Тогда задай еще раз. Это все то же самое, только это вопрос. She says that she was asking a question, but I didn't hear a question in it, so I'm just like telling you some stuff, some story, I don't know. She's saying that it often happens with us that we are going somewhere, doing something, and we are not in this moment. No. We don't hear ourselves, don't feel ourselves. No, and we don't even hear... And we even ask that question without thinking, how are you? We don't actually want to reply. И мы даже не, как бы, мы не хотим даже на вопрос отвечать, когда нам задают вот такой вопрос, да, как наши дела, то есть мы не присутствуем, как бы. So this lady actually taught me to stop and go, how am I today? И вот эта леди, на самом деле, она заставила меня вот к этому прислушаться, да, то есть каждый раз она задавала вопросы, и я такой, а как я сегодня? But also learn to ask that question of other people and stop and wait for a reply. И также это научило меня задавать вопрос другим людям и останавливаться, замолкать и слушать ответ, что говорят в ответ. Слушать это имеется в виду, ну, где-то не словами, да, а что-то энергетически. To listen to this reply, you mean it's not about words, it's energetically, right? Both, yeah. Because, I mean, I tell you another little story. It's a sad story. Да, это именно так. И сейчас я вам для примера расскажу еще одну историю. Это грустная история. And this really shows... where we're at in humanity and some levels too. И это действительно показывает, на каком уровне человечество вообще находится. I was at a big mall and I ran into a client, a friend, and I asked, how are you? И я был в торговом центре большом, и я встретил там своего друга, и я задал вопрос, как дела? And she said, oh, okay. И она ответила, а, нормально все. And I stopped, and I turned around. I said, "No, you're not. What's up?" И это на самом деле было неправдой, да? Я ее повернул к себе и сказал: "Да, неправда. Это неправда. Что там на самом деле у тебя происходит?" And she said, "Ah, nobody cares. Why do you want to know?" И она сказала: "Ну, да, всем пофигу вообще. А тебе-то что? Зачем ты хочешь об этом знать?" And she says. You know, nobody really cares. I said, well, I do. That's why I stopped and asked you the question. И она сказала, да всем по барабану вообще. А он сказал, ну, мне нет. Вот поэтому я тебя остановил и задаю тебе этот вопрос. And she was really struggling with the deep, dark depression. With deep... And loneliness. With deep what? Depression. Dark depression. You know that?
И она на самом деле боролась в тот момент с очень глубокой депрессией и с одиночеством. And just then another friend walked past and goes, "Hi, how are you?" И в этот момент еще один друг там проходил мимо, и он говорит, я говорю, "Эй, привет, как дела?" And she goes, "Fucking shit." И он говорит, ну я не знаю, как fucking shit можно перевести, долбанное дерьмо, короче. And the person goes, "Oh, good, well, cool," and carries on walking. И этот человек говорит, "А, ну ладно, нормально," и пошел дальше. So who said fucking shit? She said, first. То есть это подруга ответила так. То есть тот еще один их друг мимо проходил, он задал вопрос, как дела ей, а она сказала, долбанное дерьмо, он сказал, ну ладно, нормально, пока. And the other person just kept walking. And then went about 10 meters away and stopped, put a question in their mind, and looked back, but then carried on walking. И человек пошел дальше, да, и я увидел, как через 10 минут, через 10 шагов буквально он остановился, да, и было вот такое что-то, как будто у него в голове возник вопрос, но он просто это проигнорировал и пошел дальше. And this friend turned to me and said, "See, they don't care." И это то, что вот я увидел, да, людям по барабану вообще все. I said, "Look, you can message me, you can talk to me anytime you like." И я сказал вот этой подруге, что, послушай, ты мне можешь написать в любой момент, мы можем с тобой пообщаться в любой момент. And she just, "Are you, Craig? You're just different to everybody else." You just... Different to everybody else. Mm-hmm. И она сказала, ну ладно, хорошо, ты просто как-то что-то отличаешься от других людей. A week later, her husband found her hanging in the garage. I don't get you. A week later, her husband found her hanging in the garage. Следующей неделе ее муж повесился. Не муж ее повесился, муж ее нашел повешенный. А, ее нашел. Yeah. And it was really sad. It's just, you know, how many times do people realize that their replies aren't being heard, that they actually decide they have no value? И насколько мы, да, вот не осознаем, насколько люди не осознают, что они как бы не, ну, они отказались от своей собственной ценности. You want to create joy in the world? You want to create joy for yourself? Если вы хотите создать радость в этом мире, вам нужно создать радость для самих себя. Every time somebody comes into your mind, mess with them with that question, "How are you?" И каждый раз, когда кто-то вам на ум приходит, да, вы вспоминаете какого-то человека, напишите ему сообщение, как дела? Or, "I'm thinking of you." Или напишите, я о тебе думаю. Or, "I feel you. Are you okay?" Или я тебя чувствую, да, с тобой там все нормально. Watch the conversations that get started. И в этот момент может, ну, как бы диалог начаться. Watch the joy you create for the people that you've just messaged. И сколько радости вы можете людям, для людей создать просто вот с таким сообщением? Кому писать, когда ощущаешь весь мир? So, who can I text, who can I write when I perceive all the world? Just that. Start with your closest friends and work outwards. Да, ну вот просто с лучшим друзьям, самым близким друзьям напиши и проработайте это все. Start with me. Мне напиши. Yeah, but it's this, this is what, this is where we start to create the joy. This is where we start to create a universe around us that is full of joy and gratitude. Да, это вот то пространство, где мы начинаем создавать радость, это то пространство, из которого мы создаем радость и благодарность. Так, у меня тогда вопрос, Грег. She has a question. No more questions. Никаких вопросов больше хватит. Грег, как у тебя дела? Грег, how are you? I'm good. I'm actually... I'm...
Not good, good, good. I'm actually more peaceful than I've been for about 3 weeks. I'm more joyful, and I'm starting to step out of my own shit and let go. And yeah, I'm willing to create more again. So this is really cool. И я хорошо. Я хорошо, я не про то, что хорошо. Я действительно хорошо, и я гораздо более себя чувствую умиротворенным, чем, наверное, все там 3 последние недели. И я действительно начинаю снова что-то создавать, и я выхожу сейчас из эмоционирования, в котором был. Today I'm going to the supermarket, I'm going to buy some groceries, and then I'm going to come home and I'm going to bake a chocolate cake. И я сегодня собираюсь пойти в магазин и купить там кое-какие кондитерские продукты для того, чтобы вернуться домой и приготовить шоколадный торт. A very big chocolate cake. Это будет большой шоколадный торт. Грег, а ликер абрикосовый, он помогает увеличить счастье? And what about apricot liquor? Is it increasing happiness? Oh yeah, absolutely. I'm watching it now. It's 2 weeks. So in another 10 weeks, I can bottle it. И он говорит, он отлично поживает. Вот я сейчас на него смотрю, с ним все хорошо. Ему сейчас 2 недели, и сейчас есть еще перед этим сделанный 10-недельный, и уже можно его разливать по бутылочкам. And I'll bring 3 bottles with me. 4, one for me too. Я привезу с собой 3 бутылочки. Нет, 4. Одну же для себя еще. 4 бутылочки в Санкт-Петербург. Да, кто не знает, у Грега есть специальный свой рецепт абрикосового ликера, который он рассказывает на классе «Алхимия тела интро». Поэтому, кто хочет, присоединяйтесь. Это была отличная манипуляция. It was such a great manipulation, you know. She says that if you don't know, Greg has this great receipt of this apricot liqueur, and he can share this receipt on intro alchemy. See, magic. Вот видите, магия. Кто хочет больше счастья, присоединяйтесь к нам на классы в Санкт-Петербурге или онлайн. У нас будет интро еще перед классами. If you want more happiness, please join us on classes in St. Petersburg, and you can take also intro. Absolutely, yeah. Да, в последнюю неделю мая, мы надеемся. And we hope that it will happen in the end of the May. Yep, yep. I might have to bring 2 liters of that alcohol. Может быть, тогда 2 литра надо привезти мне алкоголя. What do you know about it? Что ты об этом знаешь? У нас там в чате в Телеграме есть еще один вопрос от Любови по поводу того, что она злится на всех, что она думала, что люди умные и осознанные, но от того, как они себя ведут, ей прям ее аж злоба распирает, что такие все. There is a question in Russian chat, and it's Любовь, and she's saying that I'm angry because people are so stupid, and anybody can easily fool them, you know, and I'm so angry because lots of people, they are buying all these lies from everywhere, and I thought that mostly people are much smarter, and it's almost impossible to fool people, and now I'm so angry, and I like, looks like I can't do another choice in it. No, let it go. Нет, просто отпусти это. Just let it go. It's none of this is what other people think or do. Once again? It's none of her business what other people think or do. И просто отпусти это, потому что это вообще как бы, ну, не твое дело, что делают другие люди, что они думают. And her anger affects nobody else but herself. И когда мы злимся, мы как бы никому плохо-то не делаем, кроме себя. All it does is
contract your own universe, why would you choose that? И что это создает? Это просто создает сжатие твоей собственной вселенной. Зачем это выбирать? There's a really neat saying. You learn it. I tell it to everybody in the first alchemy class. Not my monkey, not my circus, not my ship. И я это говорю в каждом классе алхимии, наверное, с первого самого класса. Такое есть выражение, ну, как бы на русском я не знаю аналогов. А, не моя обезьянка, не мой цирк, не мое дерьмо. Let it go. Just see how people are stupid, see how they're idiots, and thank the universe you're not one of them. И просто это все нужно отпустить, и надо видеть, да, реально, чем, как бы, чем являются люди, что они выбирают, и поблагодарить Вселенную, все. It's one thing to see and be aware of how stupid people are. И еще такая штука, будьте осознанны с тем, насколько люди тупы. But when you make them wrong for their stupidity, then their judgment actually affects you, not them. И, но когда вы их начинаете осуждать за то, что они какие-то не такие, неправильные, то вот это вот осуждение, оно бьет по вам, не по ним. And it stops you being able to create something else for you. И это вас останавливает, и вы не можете что-то создавать, то, что вы можете создавать для себя. What would it take to be actually grateful for those people? Because they show you where you used to be and where you're not now. И что потребуется, чтобы вы стали благодарными за этих людей? Потому что то, что вы как бы видите на сравнении, да, что чем вы раньше были, чем вы сейчас являетесь. What if you went, wow, interesting. Что если вы можете вот так вот на это реагировать? Вау, интересненько. Интересненько. Мне кажется, здесь еще дело в ожиданиях. От того, что у нее были ожидания, что люди умные, да, также вот это про то, что мы раньше говорили, что у всех очень много ожиданий, проекций о том, как все должно быть. А потом разочарование, что так не случается. I think the big thing is in that people have lots of expectations again. Yeah. And when these expectations don't fulfill, everybody feel angry, etc. Yep, absolutely. And that's. А вдруг мы тоже тупые? В чём-то, я думаю, очень сильно даже. What if we are stupid as well? Yeah, what if we are? Ну да, что если так и есть? Are our expectations real? И какое ожидание в этом, да? И вообще ожидания, они реальны? I mean, we wake up in the morning, we take so many things for granted, and suddenly when these things are no longer available to us, we get pissed off because it's expected that that will always be there. И когда мы утром просыпаемся, и кого-то рядом, да, не оказывается каких-то людей, мы злимся, потому что мы думали, ну, как бы, мы ожидали, что они всегда будут с нами. Особенно, когда ты один живешь. Yeah, especially when you live alone. Yeah, yeah, absolutely. Yeah, and it's even like, the, you know, you watch families now where the couples aren't exactly happy and they're pretending, so they avoid each other by going to work. Now they're stuck in the house with each other and can't escape. This can be, this domestic violence is on the rise. There's a lot of unhappiness and unhappy people out there. Да, то, что сейчас очень много можно наблюдать, как семейные пары, да, что с ними происходит. Они как бы притворялись, что они счастливы, что у них все прекрасно, и они избегали друг друга, ходя на работу. И сейчас они заперты все вместе, и вот что с этим создается. You know, this we've been demanding change. И это то пространство, где мы требуем изменений. But sometimes change makes us look at our shit. Но иногда, чтобы изменение произошло, требуется взглянуть на наше собственное дерьмо. And then what we do is we find that most people don't actually want change. They want things back the way they were because it was comfortable. И потом, что вы увидите из этого, что люди вообще-то как бы не хотят изменения, они просто хотят вернуться в то же, что было, потому что это комфортно.
У нас даже такую песню, по-моему, придумали про типа «Хочу, как было». Ну, что такое? We have some new Russian song, something about this, that I want everything to be the same as it was before. Yeah. Sounds like they turned the Queen song around. I want to, instead of Break Free, I wanted the same. Yeah, crazy. What is it? What was it? That doesn't matter. It just blah, blah, blah. Что-то у Queen была какая-то такая песня. Ну да, какая-то песня у Queen была, но я не поняла, что там за песня такая. Он говорит, да ладно, не важно. Мне вот хочется, чтобы вот, ну, как бы я смотрю на все, что сейчас происходит, и мне так радостно от всего, что есть. И чем больше я вижу какой-то даже паники, что люди закрываются, я думаю, блин, столько возможностей, ну, сейчас возникает, даже, может быть, мы не знаем, что это, и ну, все равно энергетически это такое, знаете, как цветок, там, росток прорывается, и что-то новое зарождается. And I look at everything, what's going on, and for me it's like something new is like we giving, or maybe not we, universe giving birth to something new, some new possibilities, etc. Absolutely. Так и есть. И давайте, может быть, подытожим, что же нам нужно сделать, чтобы быть вот счастливыми. So what can we share with people? What is required to be happy? Look at the screen. Посмотрите на экран. And what happens when you look at the screen? И что происходит, когда вы смотрите на экран? Your smiles get bigger. На ваши улыбки они становятся больше. That's all that's required. Вот это и все, что требуется. The smile. Every time you see somebody else, smile at them. Просто улыбайтесь, когда вы кого-то видите, кого-то встречаете, просто улыбайтесь. И предложите абрикосового ликера. Yeah, and you can share some apricot liquor with people as well. But the moment I'm no, the well, I have some a cherry liquor too. У него еще есть вишневый. Мы нашли много возможностей для счастья, чтобы поделиться со всеми. Yeah, вот, we found lots of possibilities to be happy, so we can share with everyone. Greg, we are coming, we are on the way. Greg, мы уже в пути, все, идем к тебе. I really hope that by then the travel restrictions have been let go and all the other restrictions are let go and we're allowed to just not return to normal, but to create a new normal. And yeah. И я надеюсь, что в скором времени, да, все эти запреты, все это просто растает, и все как бы, ну, не то, что вернется в нормальное состояние, да, что мы это, ну, какое-то новое что-то создадим. Да, Грег, мы ждем тебя в Санкт-Петербурге. Yeah, Greg, we are waiting for you in St. P. Yes. I'm looking forward to it. А я жду, уже не дождусь, когда приеду туда. Я что-нибудь мы создадим, я думаю, в ближайшее время. Так что следите за новостями. And we will create more of something, some yep. Zoom maybe. So yep. Yeah. I'm happy to do follow. This. I mean, just for the fun of it, just for the sheer joy of talking to people and just yeah, I mean if we come up with a question from somebody or we really there's something else that might find important. Да, я счастлив просто вот выходить на связь, да, общаться просто ради самого общения, и мы можем добрать какие-то вопросы, которые задают люди, и вот следовать вот этим темам. Let's do it. Давайте делать это.
Да, у нас много благодарностей, обнимашек из русского чата, из комментариев под Facebook Live. And from chat there are lots of hugs, you know, and lots of gratitude. Yeah, yeah. When I finish here, I'll go to Facebook and have a look and say hello to everybody. So, yeah. Сейчас, когда закончим Zoom, я пойду посмотрю вон, да, страничку в Фейсбуке, да, что там происходит, и всем скажу привет-привет, со всеми поздороваюсь. И в Телеграме тоже приду, скажу вам привет. А я думала, он скажет, как ты? Как у тебя дела? Настя thought that you will say, how are you? Cool. Thank you, ladies. I hope you have a wonderful day, what's left of it, and have a wonderful Easter. Всем спасибо, спасибо, девочки. Я надеюсь, что у вас у всех будет замечательный день, и что я вам желаю, чтобы у вас была невероятная легкость в этом. And remember, if you want to, you're able to just message me, we can chat anytime. И да, просто помните, что вы мне можете написать в любой момент, мы можем в любой момент пообщаться. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. И спасибо всем, кто смотрел. Всем хорошего дня. Спасибо за вопросы, да.